Иногда сердце начинает биться так, будто хочет вырваться наружу. В китайской медицине это называется волнением огня, когда энергия не уходит вниз, а застревает в груди. Чтобы успокоить пульс и снять напряжение, есть простое действие. Нужно массировать область подмышки. Сначала одну сторону, затем другую. Здесь проходит меридиан сердца. Надавливание и мягкое круговое движение помогают открыть ворота, выпустить лишнее тепло, и сердце перестает метаться. Делать нужно по 1-2 минуты на каждой стороне, пока дыхание не станет ровным, а внутри не появится ощущение, что пламя угасает. Это помогает не только при приступах учащенного сердцебиения, но и в целом укрепляет сосуды и регулирует ритм. Но этого мало. Одни лишь точки не заменят того, что веками применяли для сердца и сосудов. Есть особый рецепт. Его пили монахи в горах, чтобы сердце оставалось спокойным, а сосуды чистыми даже в старости. Схема приготовления и применения в Telegram, ссылка в профиле.